Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Ну вот, как и обещала, делаю вам осенний ведьмин костер. Плюс еще, мои хорошие, сейчас идет ретроградный Меркурий. Энергии планет, звезд. Все способствует тому, чтобы отпускать. Отпускать болезни, боли в вашей душе. Да? У кого разные. Я делала опрос на канале. И у кого даже детские травмы. Но больше всего это болезни. Нет, больше всего там, что все вместе, да. В общем, заговорила я сейчас и поленья, и дрова, и воду заговорила, даже листок, на котором вы будете писать. И давайте начнем с того, что вы сейчас немножко прогреетесь. Прогреетесь вместе со мной. У меня как раз и муж заболел, тоже сейчас прогревала его у костра. Сразу пошли мокроты, это прям 2 недели кашлял и кашлял. Но этот ведьмин костер можно делать только раз в год, мои хорошие. Я обещаю, что я раз в год буду вам выкладывать. Это хорошо делать или по весне, или по осени. Тогда, когда или просыпается природа, или засыпает. И вот так как у нас сейчас засыпает, еще ретроградный Меркурий, вот для вас я решила сделать первый ведьмин костер. Я слышу ваши отзывы. Читаю их все, как вам он помогает. Вы слышите запах костра, да? Слышите свечи, там, запах свечей и так далее, и так далее. И кто-то навзрыд плачет. И, мои дорогие, этот ведьмин костер тоже для того, чтобы отпустить. Увидите поленье, если вы сейчас обратите внимание, лежит в виде треугольника. Вот именно там мы будем сжигать вашу боль. Боль вашей души. Сейчас попробую выключить свет, может быть, будет контраст получше. Как лучше. Вот так, наверное, да, чтобы вам... Нет, не надо будет листок. Листок поднесу, потом уже выключу. Так, давайте прогреемся немножко. Просто посмотрите. Сразу говорю, пишите мне в комментарии все, что вы чувствуете. Мои хорошие, меня прям вот, честно говоря, накатывает. Я тоже человек, да, и у меня есть тоже свои проблемы, свои... жизненные какие-то моменты. Я думаю, что сейчас я буду плакать вместе с вами, кому приспичит, да? У кого-то любовное, у кого-то семейное, у кого-то болезни. Болезни прописывайте на бумажке. Я поднесу к монитору бумагу. Вы не на своей бумажке, мои хорошие, пишете. Очень много сделали ошибок те, кто пишут дома, да, на бумажке. Потом говорят, куда мне эту бумажку? Никуда. Вот. То есть вы пишете на моей бумажке. Пальчиком, зубочисткой или что-то. Я буду полить все именно ваше. Это будет ваш листок. Все, что хотите, на нем пишите. Если написали и чувствуете, ну как, визуально, да, пишите. Если вы написали и чувствуете, что мало места, да, просматривайте еще раз. На следующий день еще раз смотрите. Отпускайте, то есть думайте, что еще вы хотите отпустить. Воспользуйтесь этим временем, особенно до Нового года. Ну, в принципе, и после Нового года, и вообще в течение года можно смотреть. Очень часто мне пишут, что прихожу с работы, Ал, твой ведьмин костер включаю, иногда, говорит, даже засыпаю. Вот под треск, под твое бубнение. Бубнение. Вот. И такое тоже, да, кому как угодно, кому как легче. Поможет, мои дорогие. Так, кошка, уйди. Дочь у меня приперла котенка. Смотрите. Вот такой. Мой хороший. Назвала ее ведьмой. Если кому-то нужен котенок, приезжайте в Самару, забирайте. А то я всех подбираю, лечу, отдаю. Ну, прогреваемся. Смотрим на костер. Кому-то, конечно, охота в тишине побыть. Кто-то говорит, ой, я от твоего голоса только хорошо. Ну, я сейчас побубнила, теперь помолчим, хорошо? Просто смотрите на огонь, прогрейтесь. Сразу говорю, кто-то захочет плакать, плачьте. Не держите в себе. Это моменты, которые нужно вытаскивать, да, слезы. Почему у нас мужчины меньше живут? Вот статистика показывает, да? Мужчины живут меньше, чем женщины, потому что они держат все в себе. А мы, девочки, мы любим поплакать, порыдать, поистерить. Мы все это вытаскиваем из себя.
Давайте, мои хорошие, тоже вытаскивайте. Все вытаскивайте. Из всех глубин. Может быть, даже не с первого раза у вас получится отпустить все. Там, посмотрите, ой, надо было вот это написать. Включайте, прописывайте, отпускайте. Только не больше 3 раз в день, хорошо? Можно каждый день 1 раз в день. Ну, кто сейчас попал на премьеру, премьера — это мои хорошие непрямой эфир. Это я записала, да, и вместе с вами участвую в ваших комментариях, допустим, которые вы пишете. Я читаю. Вот. Прямые эфиры не знаю. Все, грейтесь. Вот говорит, там такое ощущение, что рядом с тобой нахожусь в твоей беседке. Милости просим, мои хорошие. Я рядом с вами. Я всегда рядом с вами, с хорошими людьми. Кстати, если у кого-то есть грехи такие, да, украл, обидел, деньги взял нечестно, это самое страшное, и так далее, и так далее. Ребята, тоже пишите. Гложет, да, меня гложет вот это, хочу сжечь этот грех. Грех, конечно, не сожжется, но отпустит немножко. Одно полено — детские травмы, другое полено — любовное. Несколько полен и все на все случаи жизни. Так что отпускайте все. Вы, мои хорошие, можете даже поставить на паузу. Когда я поднесу к монитору листок, поставьте на паузу. Да? И вот вытаскивайте все из глубины. Ну, что у вас беспокоит? Хочу сжечь любовь, да, которая так безответная любовь, там, или еще что-то. Я тоже простыла. Сейчас буду тоже лечиться вместе с вами. У меня здесь 2 полена на здоровье. Кстати, лечение болячек. Ну, не знаю, у кого как получится. У меня получается. Вот представьте, допустим, что у вас болит, да? Допустим, по-женски. Вот даже руками можете, как будто вытаскиваете всю эту грязь и прям к монитору, как будто в огонь бросаете. Сердце болит, к сердцу руки прислонили, как будто выдираете эту боль, вот эту грязь, эту болячку, да, в огонь бросаете. Одна женщина, кстати, написала, говорит, Алла, мне поставили кисту правого яичника. Начала смотреть. Я всегда представляла, что я прям вот в такой степени четко это представила, что я эту кисту просто беру, соскребаю и прям в огонь бросаю. Пришла к гинекологу, пошла делать УЗИ. Операция не требуется, то есть медикаментозно. То есть каким-то образом, ну, мы все понимаем, каким. Вот сейчас вот очень хорошо видно ведьмин треугольник, видите? Вот там мы будем сжигать. Пишите обязательно, как вы себя чувствуете. Всегда говорю, я читаю все комментарии. Если я считаю нужным вам ответить, если что-то меня напрягает, да, я вам отвечу. Там, смотреть столько-то. Или же, может быть, посмотрите такие-то у меня ритуалы на канале. Иногда бывает, что надо лично обращаться с диагностикой.
Сейчас все, кто на премьере, вот именно на премьеру попал, я читаю ваши комментарии, буду отвечать. Кто-то меня просил, говорит, Алла, заснимите часовой ролик просто с костром. Я, говорит, буду ставить как в камин себе сделаю, у меня будет всегда ведьмин костер. Говорит, поставлю телевизор в камин, и как будто бы у меня ваш костер всегда горит. Ну, как вариант, ну, не знаю. Часовой ведьмин костер. Ну, это, знаете, как может быть передоз просто, как с лекарствами. Это же не шутки. Так, все. Кто-то может почувствовать жар. Вы даже к монитору руку поднесите, и вы почувствуете тепло. Вот поднесите, поднесите. И вы чувствуете тепло. Так, сейчас подношу к монитору вот этот листок. Закрываю полностью. Прописывайте. Зубочистки, иголки, только аккуратнее, чтобы не повредить ваше устройство. Потом можете выбросить. Иголкой пользоваться, ничего страшного. Ставьте на паузу и прописывайте. А вот теперь вот что я сделаю с вашими болячками. Вот они здесь все. Ваша боль здесь. Сразу повторяю. Хотите плакать? Плачьте. Выть хотите? Войте. Вытаскивайте из себя все. Все ваши боли, все несчастья, все проклятия, порчи, сглазы. Все горит. Все горит в ведьмином треугольнике. А теперь смотрите это пламя. Загорелось. Плохо видно. Но горит. Аж синевой какой-то отдает. Смотрите, как треугольник. Догорает. Это ваша болезнь, это ваша боль догорает. Теперь давайте посидим возле этого костра. Он работает на вас сейчас, этот костер. Он вас обнимает. Он для вас. И я для вас. Спасибо, мои родные, за ваши комментарии, которые вы мне пишете. Очень теплые слова. Спасибо. Так, тошнота пошла. У кого-то там в желудке. Вот очень хорошо. Мои ритуалы особенно лечат ЖКТ. Желудочно-кишечный тракт, да? Сейчас вместе с вами лечу свой насморк. Кто-то умывается костром. Пишут мне в личку, Алла, я вот беру от монитора, как будто захватываю пламя и умываюсь. У кого-то прыщики проходят.
Грейтесь, грейтесь. Лучше всего это перед сном делать. Не днем, не утром, а именно перед сном. И чувствуйте меру, самое главное. Не обязательно досматривать до конца. Сожгли, вы можете выключать видео. Некоторые вот хотят до конца. Я не знаю, я не чувствую сейчас, что я должна оборвать видео, попрощаться с вами. Вот такое ощущение, что нужно дольше. Кому-то дольше нужно. Ну вот и все. Все, мои дорогие. Я вас всех очень люблю. Обнимаю. Дай Бог вам здоровья. Отпускайте все, мои хорошие. Пока-пока.